Безответственность людей по отношению к животным не имеет предела. Уже пора отвечать за свои поступки перед законом по отношению к брошенным животным. Амур видел, как хозяева упаковывали чемоданы и коробки, потом сели в машину и уехали. Он не понимал, что происходит и почему его оставляют. Собака оставалась у дома и ждала своих хозяев. Она думала, что если ждать довольно долго, они вернутся за ним. Все, что он знал, это то место, где его дом. Соседям стало жалко пса, и не позвонили в службу спасения и сообщили о собаке на крыльце дома, где больше никто не живет. Когда приехали волонтеры, то увидели, что она ест с мусорного контейнера. Они хотели подойти к ней, но она снова побежала на крыльцо. Она царапалась и прыгала, хотела попасть в дом, который был теперь пуст. Волонтеры хотели покормить собаку, но она нервно убежала. Они долго гонялись по улице и наконец поймали его. Амур постепенно привык к новым условиям и виляет хвостом. Он рад, что о нем заботятся. Теперь ищут добрых хозяев для Амура. Преданная собака доказала, что она сможет ждать столько, сколько понадобится.